вам всем доложить цель нашей сегодняшней встречи и что заставило нас сегодня встретиться. Мы с вами собрались, почему? Потому что 22 числа текущего месяца на адрес нашего совета пришло требование старшего государственного исполнителя отдела принудительного исполнения решения управления. Головного управления области. А если конкретно, я просил бы Наталью Александровну, вы, пожалуйста, это все зачитайте, и потом уже будут вопросы, я на них дам исчерпывающие ответы. Прошу, Наталья Александровна, вам слово. Дві 20 22 апреля 2014 року в адресу спалкома прийшла вимога державного виконавця відділу промислового виконання рішення управління державної виконавчої служби головного управління юстиції Запорізької області, які зазначено, що які зобов'язано виконати рішення суду у справі номер 310 3357 Дроб 13 а що стосується поновлення Колібаби Віктора Анатолійовича на посаді першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради з 28 березня 2013 року. При цьому державним виконавцям надано строк для надання інформації, що підтверджує виконання рішення суду з доданням підтверджуючих документів до 30 квітня 2014 року. Тобто до 30 квітня 2014 року ми маємо надіслати на адресу державного виконавця документ, з якого виходить, що позивач поновлений на вказаній посаді. У зв'язку з цим і прохали зібрати сесію. А тепер, пожалуйста, питання по суті даних питань. Ми на сьогодні виносили з вами два питання на повістку дня. Первый вопрос – это надание сгоды на перевод Александра Петровича Светла на должность другую. И второе – это утверждение и поновление, будет так правильно сказано, это возобновление работы первого заместителя Виктора Анатольевича Кулибабы. Но маем то, что маем. Я готов ответить на любые вопросы, касаясь сути этих двух вопросов, если они есть. Вопросы есть? Я так понял, что спасибо за комментарии. Оно абсолютно все понятно. Закон есть закон. На сегодняшний день решение Бердянского суда находится в Днепропетровской операционном окружном суде. Еще вопрос не рассмотрен, но коли есть требования исполнительной службы и требования областной прокуратуры, мы должны и обязаны исполнять четко закон. Ну, это еще раз говорится о том, что собрались сколько желающих, сколько мы имеем сегодня в зале. Значит, это о чем, как по мне, о многом и очень много говорит. Поэтому я думаю, что комментировать здесь не надо. Все идет нормально, К людям надо прислушиваться и решать вопросы так, как это удобно и развитию города, и нам вместе с вами работой нашей как сессии городского совета. У меня вопросов нету пока. Если еще раз спрошу, есть какие-то вопросы, задайте их, пожалуйста. Нет вопросов? Тогда сессия у нас не состоялась. Все, что делается в этой жизни, то к лучшему. Я вас уверяю, у нас все будет хорошо. Всем спасибо большое. Алексей Анатольевич, можно? Да, но можно Я и нужно. Заезжала в город, и вот это то, что сделали из блоков такое. Блокпост.